Мы, получается, эту неделю, ну, везде там, в Фейсбуке, и все знали, что мы загружаем машину на несколько подразделений, потому что в субботу планировалась большая поездка. Ну, очень сложности, у меня загрузка длилась где-то до 10 часов вечера. В общем, домой я добралась полдвенадцатого, ну, честно говоря, сил просто даже что-то выгружать и некуда. Было, вышли, закрыли. Соседи уже потом, когда мы, милицию, ну, когда приезжала вот эта, как выяснилось, муниципальная милиция, сказали, что в 2.06 слышали, как разбивалось стекло но никак не отреагировали. Мы вышли в 7.58, я подхожу с этой стороны, даже не поняла. У меня ребенок подходит, говорит, я вижу стекла валяющиеся, вижу пенопласт, не могу понять, что такое, заглядываю, понимаю, что у меня вся машина вынесена то есть все, что вообще прислал какую-либо ценность, то есть набор для ремонта машины, собственные документы, генератор лежал, ноутбук лежал присланный, много лежал, даже кожа на перчатке, которую мы собирались в Сампер отправить, чтобы нам пошли перчатки, даже ее нету, сушилка, на наколенники лежали, сигареты лежали, которые нам завадские для 25-й бригады лежали, это вообще сигареты, которых не делают, они именно для гуманитарной помощи. То есть ну, все, что в ней представляло ценность, да, все вынесено. Даже наш знак за розвиток региону сняли с кителя вынесены все документы, разбросаны были детские рисунки по машине, по всей, ну, то есть потоптанные, разбросаны. Из документов ребенка у меня медицинская карточка осталась. и своих вообще ничего. У нас на парковке просто сзади нас. Вчера не было места вообще. Вот, поэтому, как бы, ну, вариантов немного. То есть здесь всегда стоит забитая машина. Больше, я так понимаю, никто не вскрыли, кроме нашей. Такое ощущение, что вообще, ну, то есть... Вот ощущение, ну, а, ну, магнитолу, естественно, сняли, я вообще даже это забыла. У меня первая вообще мысль, мне даже не было мысли, что через окно можно вытащить генератор. Понятно, полностью вся сторона вот сейчас мы не можем даже открыть ее. Позвонили в 805, я позвонила на службу 102. Перед этим позвонила знакомому, который как бы, ну, в этом разбирается, он приехал, просто здесь со мной ждал. Я позвонила, через 8.45 позвонил опять он, уточнил, что машина волонтеров, гуманитарная помощь, ребята, помогите, пожалуйста. В 9.05 мне перезвонили с неустановленного телефона, ну, в смысле, не с, знаете, там, не с какого-то там либо номера, просто позвонили, сказали, это милиция, райотдел, а что у вас случилось? я ему опять повторила, он говорит, у нас сейчас пересменка, мы минут через 20 приедем. А, выклик, вот они приехали 2 часа 30 минут ровно, это очень долго. Бо якась, ну, нагальна справа може бути. Та людина дзвонить. і Як почекайте, не вбивайте мене зараз. Тут оператор звільниться. На ну, це треба звертати увагу. Вони проїхали, і після того вони вже десь хвилин 30 з нами провели і поїхали. До нас передзвонили, сказали, не було дзвінків. То есть они ее не осматривали, ничего не сказали, так а что мы будем делать вообще там. Пофотографировали, ну записали все со слов, список в общем, того, что надо составили. Потом вот я же в фейсбуке начал народ комментировать, что у Леонида Краснопольского скрыли машину, еще скрыли. То есть и это странно, что все волонтерские. Ну, видимо, у нас начинается новый бизнес. Здравствуйте. Вы затонували на линию 102 и Залишайтесь на зв'язку. Вільний оператор відповість вам. Як гарно, так? Да? Слухаємо далі. время время Да, Так, звичайно. Залишайтесь на зв'язку. Вільний оператор відповість вам.